Объявят ли седьмую волну мобилизации, будет зависеть от ситуации на Донбассе. Это заявление сегодня сделал министр обороны Украины Степан Полторак на Яворовском полигоне во Львовской области. Там он побывал вместе с министром национальной обороны Канады. Джейсон Кенни приехал лично осмотреть полигон, на котором канадские инструкторы с сентября будут проводить учения для украинских военных. А еще обучат работе со взрывными устройствами, безопасности полетов и оказанию медицинской помощи. Для этого привезут с собой все необходимое вооружение. И на обучение украинских армейцев Канада выделяет 16 миллионов долларов. Канада отправить сюда 200 военных, которые будут проводить учения, это станет своеобразным посланием к тем 25 странам Членам НАТО, которые до сих пор не вызвались помочь Украине. Мы планируем практически перейти на стандарты НАТО, что до подготовки, что до обеспечения и обучения особого склада. Поэтому для нас это будет очень полезно.